Александр Герасимов и оператор Вячеслав Медведев. 6 мая в Карматорском антикризисном медиацентре прошел брифинг. Полковник вооруженных сил Украины, заместитель командующего АТО Сергей Гаошко предоставил информацию о текущей ситуации на фронте. Помощник министра информационной политики Украины Александр Богинец рассказал о работе по восстановлению вещаний на Донбассе, а также затронул общие вопросы деятельности средств массовой информации. Добрый день. Как заместитель руководителя АТО, по сценарию я должен был начать разговор о том, что происходит на линии соприкосновения, о том, что по противники, что делать наши войска. Но на наш взгляд для нас более важная ситуация, которая сложилась, которая будет в населенных пунктах региона. О том, что для концов, да, проводится АТО, ведутся боевые действия, но у нас впереди большой праздник 9 мая. Идется огромная работа в его потоке, чтобы э, этот юбилей был действительно юбилеем. Что касается общей ситуации в районе проведения антитеррористической операции. <клышко> а, сказать, пожалуйста. Значит, э, за минувшие сутки, э, перед вами мы сделали э, выжимку из наших э, донесений. Мы имели факта э, 63 нарушения боевиками минских договоренностей. Из них э, 62 случая ведения огня по нашим войскам, тренд минувшей недели, это активное подтягивание боевиками тяжелых систем артиллерийских, ну, то бишь не тяжелых, а тех, которые должны быть отведены. Перед вами диаграмма, которая показывает, что произошло в нашем регионе, начиная с 10 апреля. Динамика тоже как бы цифры красноречивые. Пару дней назад количество обстрелов превысило 90 случаев со стороны боевиков. Мы информацию получаем из двух источников, и здесь тоже ее показали. Первый источник это от наших командиров по на местах, а это красный светом показанные цифры. И голубой свет это совместный координационный центр, куда входят представители общей Российской Федерации, и есть возможность максимально объективно, независимо зафиксировать факты нарушений со стороны боевиков. Через границу продолжают поступать ресурсы. Сегодня ночью очередная колонна, 12 танков, плюс другая бронетехника и 7 грузовиков с живой силой. И рано или поздно это все оказывается на передовой. Вот такие основные тенденции, которые говорят о ярком ярк намерении боевиков в кавычках придерживаться минских, минских соглашений. И обращаю внимание, что мы раньше говорили о том, что планируется перепись населения которая оказалась на оккупированных территориях. Сейчас новая информация. Где-то через несколько недель, недель стартует очередной этап, мы его называем принудительной мобилизацией местного населения в ряды формирований боевиков. Что касается нашего участия в, 9, в праздновании 9 мая, то подразделения, которые задействованы в АТО, уже принимают самое активное участие в Посещениях ветеранов в мероприятиях по плану администрации местных. Попытались мы навести порядок э, на могилах в местах э, захоронений, там, где памятники стоят, помочь э, местным органам власти, э, привести их в надлежащий вид. Чем э, ближе к 9 мая мы эту работу будем наращивать. Никаких парадов мы не готовим. Мы оружием э, громыхать не собираемся. Даже на э, э, мемориале возле Артема, где будут проходить областные мероприятия. Будет будет условно нас на там будет выставка, но выставка, прежде всего, мирной техники, спасательной техники. То есть та техника, которая защищает, они защищать, обороняться, а не наступать. И тем более никаких порадов там быть не может, в принципе. Мы знаем, что на территории Краматорской и Донецкой области продолжается вещание каналов России, а также ДНР. Какие шаги предпринимаются для того, чтобы прекратить это вещание? Вот, с вашего разрешения вместе ответ ваш вопрос, но будет, наверное, правильно, если мы попросим к нам присоединиться представителя Министерства информационной политики, радника, советника министра информационной политики Александра Бригенца. Так вот, спочатку поясню. Для того, значить, ну система побудови передавачів і антенн була побудована в Україні таким чином, ще й в радянському Союзі. і це абсолютно зрозуміло, коли один передавач не пере не перекриває сигнал іншого передавача. Ну, припустимо, є була вежа в Слов'янську, була вежа. В Донецьку була вежа в Волновасі, в Червонармії, в Красноармійське, і таким чином ці вежі розпов... ну, там, в Маріуполі, розповсюджували сигнали, але ці сигнали не перекривали один одний сигнал. Таким чином, сьогодні ми маємо ситуацію неприємну для нас всіх: це коли є дві вежі в Донецьку, і одна вежа в Луганську, що може вас менше цікавить, але ми говоримо про всю зону. АТО. Які мовлять так, що вони накривають в тому числі частину тієї території, яка не підконтрольна бойовикам. Що треба зробити для того, щоб е, нечуть, е, припинити це? Є кілька простих варіантів. Перше підірвати вежу. Зрозумілий варіант. Чому ми цього не робимо? Ми цього не робимо, тому що ми вважаємо, що ця територія невдовзі стане нашою. Є мінські угоди, і Донецьк і Луганськ стануть українськими містами, якими вони є, і цю вежу ми будемо використовувати для мовлення ваших каналів. На сьогоднішній день росіяни вкрали частоти, які належать нам, вкрали передавачі, і е, багато телеканалів готують позови проти них. Друга частина, яка можлива для того, щоб не, не підривати вежу, це запустити мовлення на тих самих частотах. От умовно кажучи, п'ятий канал, який е, має свою частоту в Донецьку, е, він починає вести мовлення на цій самій частоті згідно своєї ліцензії, але не з Донецька, а поруч біля Донецька. Таким чином хвиля накриває хвилю, і е, при цьому ми не, не дуже бачимо п'ятий канал, але ми не бачимо плод ТВ чи який-небудь інший канал. Це відповідь от, на ваше питання, тому що іншого способу немає. Якщо ви думаєте, що можна встановити кордон чи лінію розмежування і сказати, ви знаєте, от сюди за цю лінію свій сигнал не посилайте, цього не буде. Ми абсолютно розуміємо, що завдання міністерства сьогодні знайти консенсус між журналістами, між державою, між власниками засобів масової інформації і зробити. В гуманітарній інформаційній сфері те, що було вже зроблено, військовій сфері, е, ситуація змінилася, е, армія е, змінилася, і не І коли говорять, що наша армія там четверта, п'ята, можна називати це яким завгодно способом, але е, номером ставити, але те, що Росія не виконала поставлені перед неї завдання, і те, що в Росії. Перша армія в Європі, а можливо або друга армія в світі, і вона не змогла досягнути результатів, які вона хотіла досягти. Це говорить про те, що наша армія багато що змогла. Путін витрачає на інформаційну війну більше, ніж ми витрачаємо на е, утримання армії. І протистояти, ну, знаєте, якби протистояти лоб в лоб, неможливо. Тобто, може бути тільки. Ну, як би сказати, асиметричні відповіді. Це все до чого розказує. До того, що ми, журналісти, ми реально ну, окрема гілка влади. Ми, окремо, ми не просто повинні переповідати, що там хто де розказав. Ми повинні проводити якісь свої розслідування і шукати причини, ну, якби, як можна допомогти країні. І таких речей дуже багато. Чому? Тому що військові, вони все-таки зайняті ну, військовими операціями, вони зайняті, е, військовими процесами. Але те, що відбувається в нашому з вами житті, воно стосується не тільки армії. І ви тут ви тут можете бути інформаційним прапором для всієї країни. Кожен з нас сьогодні повинен стати, чітко стати отим, ну, якби, захисником країни, який може допомогти країні вирулити, з цієї дуже складної ситуації. Yes, no, так, от я ще раз кажу: поки возможно, ви всі, да. поки всі ми не візьмемо в руки зброю, а передусім ви, тому що це ваш дім, до того yes. часу є ризики. І коли шановний заступник голови АТО говорив, що дуже важливо спроможність армії опиратися і воювати, і можна додати сміливе інше, до того часу. Ми переможці, поки місцеве населення буде думати не те, як армію відвезти куди далі, а як воно буде брати в руки автомати і лопати, йти допомагати будувати е, озброї ці е, е, споруди, які є. Якщо Путін підривав свої власні житлові будинки, свої власні будинки для того, щоб почати війну по другу проти Чечні, то ви що думаєте? Він пожаліє якогось іншого? Да йому по фонарю, що більше. загины мирных жителей, кто и уже Давайте, Ангел... да, можно задать? вопрос Ангел... Давайте. в Донецке несколько дней тому назад, Андрей Романенко, где-то новости А несколько дней тому назад господин Захарченко раздал там грамоты, поздравления журналистам ДНР в честь нового профессионального праздника. Среди этих журналистов есть несколько заслуженных журналистов Украины. Не собирается ли министерство, ваше министерство, в котором вы работаете, инициировать какую-то ревизию вот этих вот почетных званий, потому что там а, журналисты Украины почетные работают министрами информации ДНР, а почетные юристы Украины строят правовую систему молодой республики. Имеют ли они моральное право носить это звание? И какой-то государственный орган собирается наводить в этом я, я сгоден с вами абсолютно, но смотрите, есть соответствующий указ, мне кажется, это указ президенту. І е, якщо ви мені підкажете імена цих людей, які мають звання заслуженого артиста, я е, е, звернусь до президента з проханням скасувати е, ті е, звання, ну, звання, які ви говорите. Я вам скажу більше, ніяких сепаратистів не існує. Не існує сепаратистів. Те, що ми вживаємо слово сепаратистів, сепаратисти стосовно тих людей, з якими зараз відбувається війна, це перемога російської пропаганди. Що таке сепаратисти? Сепаратисти це люди, які хочуть створити свою окрему державу. Для того, щоб і так далі. і так далі. Е, Скажіть мені, будь ласка, коли був проведений референдум, що зробили вперше ці так звані сепаратисти, вони вирішили війти в склад Росії. Сепаратисти не входять в склад іншої держави. В тому та й річ, що люди, які знаходяться в окупації, вони починають підтримувати щиро і переконаного окупанта. В більшості випадків тільки того, щоб для того, щоб не зіпсувати собі життя. Да, нам треба пройти цей шлях примирення. Абсолютно точно. Ми, як ніхто з нас знає, що таке це примирення. Але я вам ще раз кажу, сепаратизму в Україні не існує. І те, що сьогодні відбувається на Донбасі, це не сепаратизм. Послідня можна студія «Наш дом? Чому студія на вот От слідчева є така известная англійська фраза, яка на рухання з ті звучить так. Если вы видите утку, которая ведет себя как утка, плавает как утка, крякает как утка, но всем доказывает, что это не утка, то это, скорее всего, рука. То есть это касательно помощи России, то есть той техники, которая пересекает границу неконтролируемого не регулярного не делает ли что-то руководство АТО и Министерство информационной политики, чтобы в очередной раз все-таки доказать международной общественности, россиянам тем самым, что действительно это их техника, это их помощь и от нее в большей степени зависит, наверное, противостояние, то есть напряженность и все остальное. Спасибо. Спасибо. Ту иностранную материальную техническую помощь, которую наша страна, наши вооруженные силы получили, стали, стали возможным благодаря тому, что нам удалось государству собрать, и то есть благодаря СМИ, подчеркиваю, собрать огромное количество доказательств, фактов получения военной помощи страны России. В совокупности, вот эта информация позволила мировому сообществу сформировать свое мнение, что происходит в нашей стране. И Итогом стало и порисание России и санкции в отношении России и ту помощь, которую мы оказали. Мы такую работу продолжаем и тоже очень надеемся на помощь журналистов. Во второй части руководитель Соскроматорска Александр Ворожков, и руководитель антикризисного центра Сергей Попов Осветили проведение Дней Европы в Краматорске. Всем доброго дня. Ну, у нас на самом деле в городе будет знаковое событие не только для нашего города и для нашей всей области. Дни Европы будут проведены в нашем городе. Что это означает? То есть всего 10 городов в Украине выбраны для проведения мероприятий Дня Европы. Причем наш Краматорск единственный город, в котором будут проведены мероприятия, отличные от всех других городов, которые будут проведены в мероприятия Дни Европы. В чем заключается это, собственно говоря, отличие и что самое интересное будет происходить в эти дни. Первое мероприятие, которое будет проходить 12 числа, это будет бизнес-семинар. Он предназначен для переселенцев для жителей города Краматорска и всех прилегающих территорий, а также для всех предпринимателей. Суть его в чем заключается? Ну, поскольку мы очень много занимаемся помощью вынужденным переселенцам, мы знаем, что самая большая проблема, она касается и не только переселенцев, но и горожан, это проблема работы. Как хорошо нищие работы, если рабочих мест нет, то это является самой большой проблемой. Поэтому вот этот вот семинар, он будет касаться как раз именно создания самому человеку возможности какого-то мини-бизнеса, мини-проекта, чтобы человек мог сам, скажем так, заниматься собой, сам обеспечивать себя, сам адаптироваться к новой жизни в новых условиях. Это будет происходить в городской библиотеке имени Гонькова. Значит, нужно будет для участия в этом семинаре провести предварительную запись всем участвующим здесь будут розданы анонсы, там можно будет ознакомиться уже, собственно говоря, где и как можно получить и записаться на нашем сайте или на наших телефонах, или по электронной почте, записаться для участия в семинаре. Будут проходить бизнес-тренеры, проводить его. И что самое интересное, изюминка этого нашего семинара, будет в том заключаться, что будут именно люди, которые успешно уже сделали, прошли этот опыт. То есть это бывшие преселенцы, которые смогли реализовать себя, смогли начать новую жизнь, полноценную, в новых условиях, на новых территориях. Будут люди из Львова, приехавшие из Луганской области, будут люди и в Киеве, которые смогли начать свой бизнес. То есть будет достаточно весомо, полезно и как бы познавательно материалы. В этот же день, 12 числа, на платформе Вильнахата будет проходить такое мероприятие «Хакатон», которое тоже уникальное, которое тоже имеет такие, скажем так, новаторский подход. Будут именно касаться для молодежи, конкурс молодежных инициатив, конкурс идей, как можно сделать наш город европейским, да? как его можно развить, какие могут быть идеи реализованы. И по итогам лучшие проекты, которые будут отобраны, в том числе среди голосований участников, которые будут принимать в этом участие. То есть эти результаты выльются в то, что эти лучшие идеи будут профинансированы. И люди могут реализовать, воплотить эти идеи в жизнь с помощью денег, которые будут профинансированы там Евросоюзом и другими организациями. На следующий день, 13 числа, 13 мая, будет проходить ярмарка проектов ЕС – где каждый житель, опять же, Краматорской и области сможет познакомиться, как написать проект, как его реализовать, то есть проведется такая платформенная нормальная работа, потому чтобы от идеи, от идеи, от любого это сказать, пожелания проект воплотился в жизнь, какие, какие необходимо пройти этапы и как что необходимо сделать для того, чтобы как бы, из маленькой идеи получилось большое дело. Но если говорить вообще о Европе, то не Европы не заканчиваются на этом. Я думаю, что здесь будет больше, может быть, в субботе будут, опять же, будут развлекательные мероприятия и так дальше. Это уже будем работать и с вооруженными силами, и войсково цивильной администрация, подключится Краматорский городсовет. Но ну, я хотел бы сказать, что не Европы в Украине должны быть в течение всего года, потому что ну, мы идем в Европу, и у нас другого пути нет. И я так думаю, что не только Дню Европы будем превращивать все вот эти мероприятия, которые будут охватывать не только переселенцев, местных жителей, наших военных и всех кто, всех, кто пожел. На этом наша передача подходит к концу. С вами был ведущий Руслан Герасимов и оператор Вячеслав Медведев.